Полный месяц встал над лугом, неизменным дивным кругом светит и молчит, бледный, бледный луг цветущий, мрак ночной, по нем ползущий, отдыхает, спит. Жутко выйти на дорогу, непонятная тревога под луной царит. Хоть и знаешь, утром рано солнце выйдет из тумана, поле озарит. И тогда пройдешь тропинкой, где над каждою былинкой жизнь твоя кипит. Матери, друг, посмотри, как в равнине небесной дымные тучки плывут под луной. Видишь, прорезал эфир бестелесный, свет ее бледный, бездушный, пустой. Полно смотреть в это звездное море, полно стремиться к холодной луне. Мало ли счастья в житейском просторе, мало ли жару в сердечном огне. Месяц холодный тебе не ответит, звезд отдаленных достигнуть нет сил. Холод могильный везде тебя встретит, в дальней стране безотрадных светил. Она прекрасна была, она молода и прекрасна была, и чистой Мадонной осталась, как зеркало речки, спокойной светла, как сердце мое разрывалось. Она беззаботна, как синяя даль, как лебедь уснувший, казалось. Кто знает, быть может, была и печаль, как сердце мое разрывалось. Когда же мне пела она про любовь, то песня в душе отзывалась, но страсти не ведала пылкая кровь, как сердце мое разрывалось.